Ну что, внутри вообще тут печаль, грусть. Не знаю, зачем убирали катушку беспроводной зарядки. Вот так тут жестко. Wi-Fi антенна не была защелкнута, но даже если защелкнуть, ничего не получится, потому что тут на изломе шлейф на соплях держится. Короче, его надо менять. Сейчас подкину новый, если все окей будет по Wi-Fi, буду приводить в порядок. Ну что, десяточку привел в порядок. Теперь частота тут. Защитная проклейка новая. Винтов тут докрутил, которых не хватало. Поменял антенну Wi-Fi. Теперь ловит миллион сетей. Все окей, закрываем. Все, десяточка готова. Wi-Fi возродился из пепла. Отправляем.